подкинул дровишек. Не забываем крутить. Хлебушек, сосиски. Оба. Так, сейчас я вам покажу, как сделать мишень, да, ну, вам как бы, наверное, она нахрен не нужна, да, в лесу-то. Вот, ну, предположим, вы там вам делать нехрена, да, вы вообще там турист и хотите, например, нож пометать. Вот я, кстати, люблю метать ножи. И, ну, как-то можно, конечно, в дерево пометать, только не в живое. Ну вот, ну как бы с мишенью-то все-таки поинтереснее, я думаю, будет. Поэтому для этого нам необходимо взять какой-нибудь, только не знаю пока, есть тут то, что мне нужно. Короче, как вы поняли, нам нужен уголек, да? Может, пойдет. Давайте для начала нарисуем точку, да, центр. От нее будем уже опираться. Где-то вот здесь вот. Ну, так, возьмем размер дарс, да, полтинник в центре, то что. Ну, надеюсь, видно. Сейчас продолжим. Теперь нам нужно какой-нибудь типа шнурок или не шнурок, ну что-то такое более-менее эластичное вместо линейки. Так, а мы возьмем в нашем случае вот веточка. Нет, это вот живая веточка. Даже смотрите, с корнями пошла. Извиняюсь. Вот, возьмем эту веточку. Смотрите, прям вот очень не веточка, прям целое дерево какое-то маленькое. Корни не нужны. Очень эластичная. Прям вообще. Вот, собственно, что нам нужно из нее. Ну вот, все. Берем теперь, где наш уголек. Не знаю, правда, хватит его, не хватит. То есть выбираем расстояние, да. Ну, например, маленький круг у нас будет вот, то есть там пару сантиметров, да, я не знаю, плюс-минус сколько здесь. И начинаем так, как бы. Фиксируем одну длину и вот так вот. Вот, получается достаточно ровный круг. Можно его будет потом. У меня тут гриф закончился в карандаше. Надо новый взять. Вот, подрисовать. И первый круг готов. Так, теперь вот уже еще один карандаш испоганил. О. Вот это у нас прям какой-то маркер получается. Так, то же самое делаем дальше. То есть получается... Ой, так, у меня хлебушек тут немножечко упал. Ну, это все поправимо. Вот так вот мы сделаем просто. Может быть даже... Ну, ладно. Так, и продолжаем. Теперь берем расстояние побольше. И делаем то же самое. Что-то горячее. Может, кстати, даже так вот. Ну, опять
опять кончается. Еще дым в глаза. Сейчас найдем еще. Так, нет, это не пойдет. Вот. Стреляет, что ли? Так. Ну, делаем третий круг. Ну, не последний, конечно. Берем все длиннее, да, то есть сначала у нас был вот такой размер, да, потом вот такой, сейчас вот такой будет, ну и, соответственно, по возрастанию, да. Так, вот так примерно. Ну и давайте еще один, наверное, самый большой. Не знаю, хватит у меня там карандаша или нет. Ну, примерно так. Я думаю, ровнее нам сильно-то не надо. Сейчас поедим. И попробуем пометать ножи. Так, ну, уже угольки как раз можно прям сделать вот так. Ну, в принципе, у нас все готово. Ну, даже что-то чересчур. Ну, сосисочки прям вообще огонь. Мощь. Так. Нереально просто, ребят. 100 лет уже не жарил на костре вот так в лесу. Сосиски с хлебом. Ну, не, хлеб, может, и относительно недавно, но что-то сосиски. Обычно уж если идем или иду, то там мясо. Но вот сосиски своя прелесть. Ну, сейчас поем и будем испытывать нашу мишень. Точнее, испытывать мы будем нож скорее. Я его уже давно испытал. Ну а мишень мы заценим как вообще. Так, сейчас попробуем метнуть нож. Не знаю, надеюсь, не отлетит никуда. Криво-косо, но хотя бы в хвост белки мы попали. Сейчас попробуем поточнее. Воу! Так.
лучше. Так, продолжаем метать ножи, точнее нож. Не воткнулся, но по крайней мере лезвием. Это тоже хорошо. Был бы кто-нибудь помягче, ему бы не понравилось. А тем, кто пожестче, вот так. Ну, что-то тоже как-то не очень. Но пойдет. В центр я сегодня, походу, не попаду. Опа, видали? Бля, интересно. Не, ну, короче, воткнулся. Сделал десятерное сальто и воткнулся. К сожалению, что-то нет у меня в кадре, вы меня уж извиняйте, но просто боюсь, не будет мишень видно с такого расстояния. Ну, что-то мне куда-то метит высоко. Да что ж ты будешь делать? Белка уже убежала. Я что стреляю. Давненько, называется, не кидал ножи. Вот результат. Ну хоть втыкаются. Уже отдельный праздник. Уже все что-то подбираемся все-таки потихонечку к центру. Может, поможет. Поход помогло. Дядя Сережа, извини, я промахнулся. Ой, блин. Ну, в общем, не удалось мне попасть в центр, ну, почти рядом попал. Кстати, потом можно будет заснять еще, что тут получилось так в целом. В общем, завершение сегодняшнего мини-ПВД, скажем так. Хотелось бы внимание уделить костру. Когда уходите, всегда обязательно тушите костер. То есть первый наш момент, мы уже его потушили еще до того, как развели, на самом деле. Ну, то есть это первая важная необходимость. То есть мы там разгребли, да, до земли более-менее. То есть тем самым уже изначально на самом раннем этапе мы его уже обезопасили. Но, тем не менее, все может быть. Поэтому
Не мешало бы еще его вот так вот потоптать аккуратно. Вот. Потом перекурить, посидеть на дорожку, так скажем. Вот. Ну, точнее, потом еще можно исходить на дорожку. Но я думаю, кто меня понимает, тот знает, по-пионерски, собственно, да. Сходить по-маленькому на костер. И, можно сказать, ваша совесть будет чиста. А так все. На сегодня все. Всем пока.